Здравствуйте, дорогие друзья! Это программа «Жить здорово», программа, которую ведут доктора, и программа, посвященная всем вам. Мы хотим только одного, чтобы важная, полезная и очень простая информация сделала вашу жизнь лучше. Как всегда, в программе «Жить здорово» вы узнаете много полезного. Бывают лекарства дорогие, а есть те, что растут прямо под ногами. Сегодня на нашей кухне мы будем говорить о лечебных свойствах укропа. 7 смертельно опасных симптомов, которые вы не должны пропустить. Кашель. Что вы должны о нем знать? В России вопрос, почему я так мерзну, чисто риторический, особенно для меня. Но иногда ощущение холода может быть связано не только с погодой, но и с нашим организмом. Сегодня мы об этом поговорим подробнее. Хорошая хозяйка творит на кухне чудеса. Но вы знаете, на нашей-то кухне тоже могут быть серьезные угрозы. Обычная кухня. Чем мы можем отравиться? Мы начинаем разговор про жизнь. Вот Герман Шейч живет в теплых местах. Ему, конечно, наших страданий не понять, а мы очень часто мерзнем. Вот это симптом замерзания, такого холода, который в организме, очень часто проявление самых разных болезней. У нас сегодня 3 гости, и именно они подсказали нам сегодняшнюю тему. Итак, почему мы мерзнем? Наши первые гости. Как вас зовут? Люба. Какая у вас жалоба? Что вас беспокоит? Постоянно холодно, постоянно мерзну. Дома всем жарко, выйти на улицу просто проблематично. Вот просто мерзну. Но причин много, но сейчас мы попросим принести в нашу студию то, о чем врачи думают прежде всего. Вы как считаете, это что такое? Ну, наверное, все-таки щитовидная железа. Боже, какая у нас образованная гостья. Герман Шейч, итак, первое, о чем можно подумать, когда пациент приходит с таким симптомом. Что это за болезнь? Одна из причин – это сниженная функция щитовидной железы. Щитовидная железа – это, в принципе, такая небольшая бабочка, каждая доля из которых 2,4 сантиметра, которая с помощью мозга, выделяя специальные вещества, регулирует сжигание топлива в организме и этим поддерживает температуру. Вот я хочу сейчас мой чудесный сканер поднести к щитовидной железе нашего Германа Шейча. Она у него здоровая, и мы посмотрим, что с ним происходит. Итак, смотрим на вашу щитовидную железу, Герман Шейч. Вот она, это маленькая бабочка, расположенная вот тут. Смотрите, щитовидная железа выделяет гормоны. Действительно, по команде мозга. И эти гормоны участвуют в процессе терморегуляции. Участвуют в том, что мы чувствуем себя тепло, комфортно и прекрасно. Значит, что можно предположить? В чем причина вашего замерзания? Проблема с щитовидной железой. Какие-то проблемы щитовидной железы. А что? Ну, наверное, надо сходить к врачу. Это правильно, но давайте подумаем. Врачей тут, слава богу, 4 рядом с вами, 2 непосредственно рядом. О чем можно подумать? Тогда, когда гормоны в норме, мы чувствуем себя в тепле, комфортно. Вы мерзнете. Наверное, нарушение гормонов. какое? Много или мало? Ну, наверное, мало, поможет. Ну, наверное же мало. Господи, боже мой. Первое, что мы думаем, что мало гормонов щитовидной железы. Как эта болезнь называется? Гипотиреоидизм, пониженная функция щитовидной железы. Абсолютно верно. Вот смотрите, у нас здесь такая щитовидная железа. Когда щитовидная железа не выделяет гормоны, то мозг начинает ее бомбардировать, да, Герман Шейч? Она иногда может его послушать, если силы есть, повысить количество гормонов. Иногда не получается. Но любую загнанную лошадь пристреливают. И что происходит? Мозг стимулирует щитовидную железу. Что с ней происходит, Герман Шейч? В принципе, Елена Васильевна, все зависит
от заболевания, но она может немножко увеличиваться, расти, не выделяя при этом гормон. То есть одна из причин гипотиреоидизма – это зоб, который со временем переходит в развернутый гипотиреоидизм. А что особенно часто существует в областях, где есть сниженное содержание йода в пище. Вот сейчас мы заглянем в вашу щитовидную железу. И что же мы увидим? Эта болезнь встречается у огромного количества женщин. Смотрите, щитовидная железа увеличена в размере. И гормонов она выделяет очень мало. Иногда почти не выделяет. Как вы думаете, как определить, железа что-то выделяет ваша или нет? Что надо сделать? Анализы. Анализ крови на гормоны щитовидной железы. И диагноз будет сразу поставлен. Правильно? Это один из самых простых диагнозов в медицине. И тогда... заболевание, Елена Васильевна, нужно сказать, довольно распространенное, особенно среди женщин. Эти анализы Особенно среди женщин старше 50 лет. Смотрите, что сейчас происходит. Гормонов щитовидной железы мало. Вот берите зажигалку и пытайтесь наш лед растопить. А мы с Германом Шаевичем тоже имеем по зажигалочке. А мы вот этой попробуем. У нас с гормонами щитовидной железы все в порядке. Ну, конечно, кому больше повезло по части согревания? Елена Васильевна, чтобы мы не перешли в гипертиреоидизм, чтобы не расплавили все, не похудели. Вот, кстати, еще одно следствие недостатка гормонов щитовидной железы – это прибавка веса. И наверняка у вас есть такая проблема, когда вы сами себе говорите: «Господи, вроде и не ем ничего, а все плюс, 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 плюс». Вы забыли еще упомянуть для женщин, что это и потеря волос, и сухая кожа. Так что у кого Волосы не есть все выпадают, это, обязательно пойдите к врачу. Выпадают. И ногти. Повторим еще раз. Признаки сниженной функции щитовидной железы. Ощущение усталости, замерзания, ломкость и потеря волос. Волосы выпадают. И сухость кожи. Да? Сухость кожи, плохое настроение и просто ощущение нет сил. И дома делать ничего не хочется. Что делать? Давайте спросим у нашей гости, что делать? Как лечиться? Гормонов не хватает. Что делать? Препарат какой-то надо А вот принять. какой? Медицина – это наука с абсолютной логикой. Правда ведь, Герман Алексеевич? в Только принципе, не подсказывайте, не подсказывайте. Что делать? Не хватает гормонов щитовидной железы. Что делать? Что мы делаем, когда сахара не хватает у нас в чае? Добавляем что в чай? Сахар? Сахар. Не хватает сахара – добавляем сахар. Не хватает соли – добавляем соли. Не хватает Подождите, не хватает гормонов щитовидной железы. Когда сахар, сахар, соль, соль. Что добавляем? Гормоны. Гормоны щитовидной железы. Мы должны что сделать? Мы должны, во-первых, сделать анализ. Если низкий, есть прекрасное лечение. Это одно из заболеваний, это просто прогресс медицины. Ты берешь утром таблетку, и ты полностью здоров. Таблетку Утром с гормоном щитовидной железы. Друзья, никакого йода. Ни из чего, нечему йод использовать. Йод может заблокировать окончательно щитовидную железу. Если нехватка гормонов щитовидной железы, вы должны впрямую заместить эту нехватку. Железа не работает, она не может их выделить. Йод вы можете пить литрами. Это все равно, что когда суп недосолен, сыпать туда сахар. Не поможет. Гормоны щитовидной железы. Прямая гормонозаместительная терапия. К врачу, анализы, и будете здоровы. Садитесь, пожалуйста. У нас еще одна гостья и еще одна причина замерзания. Так, еще одна причина. Что вы нам хотите сказать про свою жизнь? Я когда заболеваю, то чувствую озноб сильный. Озноб тоже мерзнете, Да. в общем-то, да? А когда он возникает, не обращали внимания? Нет, не обращала внимания. Когда простужусь, может быть, чуть-чуть. Герман Шаевич, когда человек чувствует озноб, это тоже вариант замерзания? Очень тяжелый, когда появляется дрожь во всем теле. Самая частая причина – это любые распространенные инфекционные заболевания или как причина ОРЗ.
тот момент, когда в наш организм попадает вирус или какая-нибудь бактерия, они выделяют специальные вещества, и потом наше тело выделяет пирогены, то они раздражают терморецепторы в нашем мозге, они дают приказ нашим мышцам сокращаться. И человеку очень холодно. Если вы мерите температуру в этот момент, она не будет высокой, она поднимется только через полчаса. Итак, озноб, он возникает, когда начинается подъем температуры. Кровь уже становится горячей из-за этих веществ, пирогенов. То есть кровь внутри ваших сосудов становится горячей. Но тело еще холодное. И начинается дрожь во всем теле, озноб, который, по сути дела, физиологически уравнивает эти температуры. И, наконец, температура повышается, вы горите, озноба уже никакого нет. Ознобы – это очень серьезный признак инфекционной болезни. Да, это И не повод только. пойти к врачу. А что еще? Не только той. Когда человек заболел вирусом или получил какое-то отравление, это все понятно. Но когда ознобы у человека повторяются, это может быть одним из сигналов для опасного заболевания, злокачественного образования или какой-то хронической инфекции в крови или в костях. Поэтому с этим нужно срочно идти к врачу, чтобы не запустить. Итак, еще раз повторим. Температура потихонечку поднимается. Она еще не высокая, но именно в этот момент вы замерзаете настолько, что вас знобит, вы дрожите. Озноб – это не просто мороз, это повод пойти к врачу, это признак серьезной болезни. Ясно? Так что вам надо сходить, раз повторяются ознобы, правда ведь? Обязательно. Садитесь, пожалуйста, и спасибо за то, что вы к нам пришли. И еще одна гостья у нас сегодня в студии. Вот такую сложнейшую конструкцию мы принесли. Что беспокоит вас? У меня очень часто конечности мерзнут, руки, ноги. Где у вас конечности? Нам конечности На руках, покажите. на ногах. Мерзнут Да, руки, да. пальцы, да? Пальцы, даже иногда такое онемение бывает небольшое. Белеют от мороза. От мороза, да, бывает такое. Герман Шаич, итак, это целый медицинский симптом. Руки замерзают по ощущениям настолько, что пальцы белеют. Хорошо, если белеют, а иногда и чернеют. Чернеет, и появляются небольшие ранки. И это называется симптом Рейно или болезнь Рейно. Это женское заболевание. Женское заболевание, но бывает как обособленное заболевание, как признак других системных заболеваний, как, например, склеродерма. Что происходит при этой болезни? Что случается с организмом женщины? Происходит периодический спазм мелких сосудов, которых ведут к пальцам до полного прекращения кровоснабжения в этих районах. И обычно это провоцируется холодом. И женщины это обращают внимание, что пальцы белеют, когда они выходят без перчаток в холодную погоду или когда они просто моют посуду холодной водой. Итак, смотрите, вот нормальный кровоток. Когда такой кровоток во всех сосудах и в сосудах рук, все прекрасно. По каким-то причинам сосуд спазмируется, пережимается. Кровь полностью перестает кровоснабжать концевые, дистальные, конечные отделы пальцев. Что иногда их можно потерять. Они белеют, они могут почернеть, и они действительно может возникнуть гангрена. Это синдром Рейно или болезнь Рейно. Это очень серьезный Первый раз симптом. такое слышу. Обратить на него нужно очень серьезное внимание. И что делать в этой ситуации? Как вы считаете? Вот какие меры предосторожности должны соблюдать лично вы? Ну, видимо, перчатки одевать в холод все время. Обязательно. Мы вам даже варежки принесли, не то чтобы перчатки. Кроме того, есть специальные термонагревающие элементы. Вот вам нужно эти элементы, они нагреваются в микроволновой печке, вкладываются внутрь перчаток. Они у вас должны быть с собой просто вот при любых обстоятельствах. Без них вы не должны выходить на Перчатки улицу. положить нельзя, а варежки можно, точно. Герман Шаич,
есть очень хорошее лечение этой болезни. Какое? То есть, с одной стороны, есть лечение таблетками. Если человек болеет болезнью, можно дать блокаторы кальциевых каналов. Они уменьшают эти симптомы в значительном проценте случаев. И если это не помогает, можно даже использовать инъекции ботокса, которые тоже решают эти проблемы. Итак, смотрите, есть специальное лекарство, это токсин ботулизма, которое блокирует те нервы, которые вызывают спазм сосудов. И вот смотрите, нерв заблокировался, сосуд остался раскрытым, и у человека все в полном порядке. Поэтому это все сегодня очень хорошо лечится. Да, но инъекции нужно повторять. То есть, Один раз в полгода. года. Но это все-таки не каждый день, правда ведь? Болезнь очень хорошо лечится, но обратить на нее нужно самое серьезное внимание. Это такая причина замерзания, которая может закончиться потерей пальцев. Понятно? Но все хорошо лечится. Садитесь, Спасибо пожалуйста, большое. и спасибо вам большое. Елена Васильевна, но есть еще много состояний, которые приводят к ощущению холода или замерзания конечности. Первое – это тяжелое сосудистое заболевание, как облитерирующий энтеротерит или атеросклероз нижних конечностей. Это обычно есть у мужчин, у курильщиков, когда они чувствуют, что ноги свои холодные, нужно срочно идти к врачу, потому что это может быть признаком очень серьезного заболевания. Также больные с диабетом, у которых есть проблемы с маленькими сосудами и вдобавок проблемы с нервами, они постоянно ощущают свои нижние конечности, обычно иногда верхние, онемевшие. Это тоже признак запущенного диабета, и нужно с этим идти к врачу. Одним словом, в норме мерзнуть вы должны только на диком морозе. Если вышли туда без сапог, без перчаток, без шубы, просто полуголые. А в принципе, любое замерзание, а тем более ознобы или побеление кончиков пальцев, это повод очень серьезно отнестись к себе и сходить к врачу. Так что не мерзните, пожалуйста, а замерзли немедленно к врачу. Это все про жизнь. Нам пора говорить про еду. Ну что ж, друзья, иногда лекарства мы покупаем, а иногда они растут под ногами. Сегодня у нас именно такая удивительная трава – укроп. Вносите укроп в студию. Укроп, Дмитрий Николаевич, добрые слова об ароматном укропе. Свежий, зеленый, сочный, прекрасно пахнущий. Укроп человечеству известен всегда. Сколько человечество живет, столько ест укроп. Но когда-то в древние времена считалось, что он применялся для не то что улучшения качества вкуса еды, а для как бы сглаживания неприятностей, исходящих от еды подпорченной. Человечество не умело хранить еду. А потом стали использовать как приправу. Я думаю, что любому человеку на земле с детства известна эта простая, очень вкусная приправа. С медицинской точки зрения, Да. что он содержит? Укроп содержит вещества, которые называются монотерпены, которые обладают довольно мощными антиоксидантными свойствами. Кроме того, в нем есть эфирные масла, обладающие очень выраженным бактерицидным эффектом. Очень выраженным. Вот можно я просто скажу? И вообще, если трава пахнет, Да. пахнет остро, резко, как правило, этот запах само по себе растение выделяет для убийства бактерий, которые, или насекомых, которые на него могут напасть. Поэтому лук, чеснок, укроп, ароматные травы говорят нам о том, что они борются с бактериями. Да, фактически конечно. так? Укропа, в общем-то, можно съесть довольно много. Поэтому, как любая трава грубоволокнистая, он является источником для нас пищевых волокон, которым мы всегда поем осану практически. Потому что они Абсолютно. формируют... Лечат запоры. Да, лечат запоры. Хотел я более вычурно выразиться, но... А я значит, по-простому. да. Вот. А в укропе есть микроэлементы нам нужные. И калий, нужный для работы сердечно-сосудистой системы. И есть кальций, как это неудивительно, но достаточно много кальция, который формирует костную ткань человека.
Ну, содержится определенное количество витаминов и микроэлементов. В общем, мы, врачи, к укропу относимся уважительно. Очень уважительно. Чего и вам желаем. Давайте пригласим кого-нибудь к нам, Дмитрий Николаевич. Приходите к нам, любители укропа. Идите. Как вас зовут, Давайте скажите? сюда поближе. Татьяна меня зовут. Татьяна, чем вы занимаетесь, Танечка? Я бухгалтер-экономист по образованию, работаю в строительной компании, был производителем. Строите дворцы? Строим. Да? Скажите мне, семья большая у вас? Нет, семья небольшая. Сколько вас? Я и мой муж Ну, хорошо. Укроп используете? используем. Все время и постоянно, да? Ну да, достаточно к нему очень хорошо отношусь и знаю, что содержит очень много витаминов, достаточно полезных для организма. Прекрасно. Дмитрий Николаевич, вручите нож даме, Даю нож. дайте ей партийное Да, задание, укроп, огурчики. Давайте будем готовить салат. режьте. Режьте. И параллельно отвечаем на наши серьезные вопросы. Итак, укроп обладает бактерицидным действием, то есть способностью задерживать развитие микробов. Мы сюда поставили еще 2 растительных продукта: чеснок и лимон. Вопрос такой к вам, Танечка. По способности замедлять действие микробов, по бактерицидному действию. Лимон, укроп и чеснок. Что на 1-м, 2-м и 3-м месте? Замедлять. На первом месте я поставлю чеснок, конечно, в первую очередь. Чеснок. На первом месте. Так. Вот здесь вот между укропом и лимоном я на самом деле немножечко как-то затрудняюсь, да. Ну, Но мне кажется, что какой-нибудь- все-таки, наверное, лимон, все-таки здесь как-то, наверное, присутствует кислота, витамин С. Его здесь, наверное, больше, все-таки, наверное, на 2-е место. Да. Возможно, ошибаюсь, не знаю. Укроп на 3-е. Дмитрий Николаевич, замолвите доброе слово. Попадаются про- девушки на наши удочки. Никак им не... Смотрите, укроп, на самом деле, несмотря на то, что он не такой едкий, как у чеснока, запах, по бактерицидному эффекту, то есть по способности буквально влиять, впрямую влиять на микробы, почти на одно место с чесноком ставится. Представляете? Да, то есть эфирные масла, выделяемые укропом, по этой силе практически равны элементам чеснока. И пахнут не так противно, между Да. прочим, а даже приятно. Ну, потом... Лимон на 2-м месте. На 2-м. Вот так, дорогие друзья, вот так выглядит пьедестал почета. А еще про какие-нибудь удивительные свойства укропа вы знаете? Как уже говорилось ранее, способствует усвоению пищеварения. Нет, не повторяй, Дмитрий Николаевич. Еще одно секретное свойство мы оставили на На закуску. самом деле не такое уж и секретное. Подождите, а Да. мы спросим у наших гостей. Еще что-нибудь знаете про укроп? Нет, наверное. Пойдемте к нашему столу. Да. Дмитрий Николаевич, вручаю вам пиво. Вскрывайте, наливайте бокал. Зачем мы это делаем? Что мы хотим показать? Давайте еще. Какое удивительное свойство укропа мы хотим показать? Дмитрий Наверное, Николаевич, уменьшение оседания, наверное, газов, да, наверняка. оседание газов. Оседание газов. Что мы хотим показать? Рассказывайте. Это верно. Ну, я думаю, Это что верно. любые люди, имеющие маленьких детей, должны это знать. Потому что укропная вода – это главное средство, очень простое и эффективное, которое используется у малышей для предотвращения вздутия кишечника. Когда они начинают особенно кушать пищу не молоко, это, в общем, одна из проблем. И укропную водичку все время дают, и она, пенообразование или газообразование в кишечнике уменьшает существенно. есть права? Конечно, права. Уменьшаем газообразование. Раньше, по-моему, даже продавали укропную воду. А ее и сейчас продают. Есть, да, как А как же? Может, я помню, мне мама. Вот видите, она видно, что это... Вот пена сейчас укрупнилась, и Да. она оседает Оседает, на прям наших очевидно, глазах. да. Итак, еще одно очень известное с давних времен свойство укропа. Вы правы. И Дмитрий Николаевич гениально показал нам это на пиве. Все, пены нет. Укропная вода уменьшает газообразование. А как приготовить ее, знаете самим? Через соковыжималку, скорее всего. Чего через соковыжималку? Отжать укропа? Да. Нет? Ее настаивают все-таки, не отжимают. Друзья, 1 ложка семян заливается стаканом крутого кипятка. Настаивается на час. Вот вам и готова укропная вода. Ни толочь, ни молоть, ничего не делать.
О том, как укроп выбрать, как его хранить и как его использовать, чтобы целебные свойства остались, мы поговорим через несколько минут. Далее в нашей программе. Целая аптека в одной травинке. Лечебные свойства укропа. 7 смертельно опасных симптомов, которые вы не должны пропустить. Кашель. В чем его угроза? Санитарный самоконтроль. Как не отравиться на Это программа «Жить здорово», друзья. Мы говорим про еду. Наш герой сегодня вот такой вот чудесный зеленый ароматный укроп. Трава, которая способна замедлить развитие бактерий, микробов. Она обладает бактерицидным действием и прекрасно снимает повышенное газообразование и у взрослых, и, конечно, у малышей. У нас в гостях Таня. Она мелко-мелко режет наш укроп. И мы продолжаем разговор на 3 важные темы. Как укроп выбрать, как хранить и как готовить, чтобы он свои полезные качества сохранял. Танечка, как укроп выбрать? Ну, в первую очередь, его нужно понюхать. Разломать, Так. Разломать, понюхать. А вдруг это не укроп? Да, а бывает такое в нашем Не, ну магазине. укроп, я не знаю, по-моему, его как бы, наверное, ни с чем не спутаешь. Ну, понюхали. Да, понюхали, дальше. Если достаточно такой ароматный, то, в принципе, я бы его взяла. Единственный момент, здесь вот в самих вот этих вот палочках иногда встречаются... Страшные жуки. Нет, не жуки. Такие Вот вот я твердые палочки говорят о том, что укроп, он уже либо перерощен, либо он недостаточно свеж. Ну, хорошо. Ну, вот я хорошо. его просто кладу рядом. Смотрите, вот один Дайте укроп я зрителям и покажу. вот второй. Подсохший укроп и такой зеленый укроп. Какой возьмете? Честно говоря, ни тот, ни другой, никакого бы не выбрала. Никакой не возьмет наша Таня. Дмитрий Николаевич, Ну, вот как этот- выбрать да, укроп? ну, вот этот, конечно, По-честному. лучше всего укроп. Вот он сухой, но вместе с тем он свежий, его только что сорвали. Вместе с тем, если он чуть-чуть будет подвядший, например, вот такой вот укропчик, да, не черный, а зеленый, но чуть-чуть подвядший. Ничего страшного в этом нет, поскольку это трава, которая увядает, когда ее срывают. Но все сохраняется. Да. Все, на что мы рассчитывали, там остается. Поэтому не бойтесь купить слегка увядший. Ничего плохого в этом не будет. Не будет. Вот такой мы выберем. А если речь идет о свежем укропе? Второе. Как укроп хранить? Как правило, стараюсь покупать поменьше, маленький пучок, скажем так, я его сразу шинкую, кладу в стеклянную баночку и в холодильник. И уже... Значит, вы нарезаете и нарезанный храните. Да. Дмитрий Николаевич, как хранить укроп? Укроп, смотрите, это трава зеленая. Можно сделать следующее. Вообще этот пучок можно поставить вот так вот в банку. Как цветы. Как цветы, налить Просто как воды. цветы. Причем специально купить, чтобы вот эти вот стебельки были длинные. И они будут стоять прекрасно несколько дней. Он будет у вас без всякого холодильника стоять и храниться, как цветы, которые вы покупаете для услады собственного взора. Либо завернуть во влажное полотенце и тогда положить в холодильник. Можно так сделать. Можно высушить. Подождите. Можно, друзья, укроп заморозить. Конечно. Смотрите, что Прямо мы делаем. взять, нарезать, заморозить, и будет великолепно. Точно так же будет лежать в контейнере замороженный. Ничего не утратит, ничего не испортится. Останется со всеми хорошими качествами. Ну, И есть. супер рецепт для вас от доктора Шубина. Да, вот смотрите, мы взяли заранее вот такой лоток, насыпали в него свеженарезанный укроп. Не-не-не. И потом водицей его залили, как мы делаем лед обычный. Вот так. И вот смотрите, что у нас вышло. Получился замороженный укроп, который мы можем добавлять, например, в суп, в бульон. В кипящий мы бросаем и получаем сразу готовый. А в салат? Прекрасный. В салат не надо. Нет, на самом деле можно разморозить и в салат, тоже ничего страшного. Это действительно очень удобный способ хранения укропа. В таких кубиках, насыщенных укропом. На зиму, хоть куда, можете вот мешок себе заморозить такого укропа во льду. И прямо вот эти вот, дайте мне эти ваши ячейки. Нет, вот эти. И эти ячейки засыпать вот прямо густо. Залить водой в морозилку и действительно кубик вынули, в суп кинули. На всю зиму вам запас. Чудесное совершенно предложение от Дмитрия Николаевича. Итак,
Как хранить, мы все выяснили. А теперь, друзья, как готовить укроп, чтобы он свои качества не растерял. Таня. Ну, желательно, конечно, его есть в свежем виде. Скажем так, даже если готовишь суп, то его лучше подать в отдельной чашечке и сверху припустить. Дмитрий Николаевич. Лучшее, что мы Молодец. можем придумать, да. Нарезать свежий, не обязательно резать. Хотите в прикуску его прямо, либо нарезать и в салат. Вот как мы сегодня готовим такой здесь прекрасный огурцово-укропный салат с обезжиренным йогуртом. Чуть-чуть посолить и поперчить, и прекрасно съедим его. Вот абсолютно правы. И Таня права, и Дмитрий Николаевич. Даже когда в суп не надо бросать укроп и кипятить его. К сожалению, многое разрушится. Правда, поставьте рядом маленькую плошечку с укропом и просто посыпьте ваш суп, там все что угодно, все, что вы готовите. А в салат вообще нарежьте и добавьте много. И будет вам тогда хорошо. Ну что, по-моему, это все про укроп на сегодня. Если у вас есть вопросы, мы готовы на них ответить. И, конечно, угостим вас чем-нибудь вкусненьким с укропом. Подскажите, пожалуйста, а можно ли использовать семена укропа в качестве специй? Мы, в общем, укроп и так используем как приправу. И подразумевается, что специи есть приправы. Конечно, можно. Они тоже имеют некий запах. Здесь есть одна деталь. Семена укропа все-таки при большом употреблении, они способны довольно существенно снижать артериальное давление. Поэтому если человек гипотоник или обладает пониженным изначально нормальным для себя артериальным давлением, то злоупотреблять укропом не следует. Спасибо. Напрасно говорят, что в России слишком суровый климат. Даже в этом суровом климате растет много полезного для здоровья. Это все про еду. Пора говорить про медицину. Вы знаете, друзья, на нашей медицинской площадке мы говорим сегодня на очень серьезную тему. 7 смертельно опасных симптомов, которые вы не должны пропустить. С этими симптомами вы сталкиваетесь в обычной жизни и очень часто думаете, ничего страшного. Это я знаю, с этим я справлюсь. Сегодня на повестке дня кашель. И мы пригласили к нам кашляющих людей. Давайте мы вас посадим, пожалуйста, на место, потому что сейчас будем всех тестировать. Итак, кашель. Вот я сейчас долго-долго кашляю после вирусной инфекции, и очень многие люди кашляют месяцами. Говорят себе, это я переболел чем-то, ОРЗ, что ж так долго кашель не проходит. К кашлю надо относиться серьезно. И какой тест мы сегодня проведем, Андрей Петрович? Мы раздали нашим гостям здесь такие приборчики, называются пик-флометры. У каждого тут они лежат. Мы их открываем с вами. Посмотрите, пожалуйста, здесь красненькая такая флажочек находится. Вы его на цифру сюда 0 отодвиньте, пожалуйста, все. Так. Значит, пожалуйста, теперь, уважаемые гости, возьмите, зажмите губами, зубами. Вот так вот взяли, сделали такую держалку себе удобную. И ваша задача резко сделать выдох, со всей силы выдохнуть в эти отверстия. Как будто вы выдуваете со всей силы воздушный шарик или дуете куда-то. Зачем мы это делаем? Мы делаем это, чтобы определить, с какой скоростью и какой объем воздуха вы способны выдохнуть. Это позволит поставить диагноз и разобраться с вашим кашлем. По крайней мере, заподозрить определенные серьезные диагнозы. Это называется пиковая скорость выдоха. То, что находится внутри этого приборчика, позволяет замерить эту скорость, пиковую скорость выдоха, которая идет из наших бронхов, из наших легких. Вдохнули, резко, полной грудью, выдохнули все до конца. Нет, ничего, нормально. Неплохо. Вот у кого меньше 350, нажмите красную кнопку. Меньше 350. Нажимайте на красный квадратик. Если больше 350, зеленую. Да.
Если вот прям точно ровно на 350, нажмите желтую. Вот это обследование можно проводить дома, можно контролировать, как идет лечение, как ваше самочувствие. Но мы, конечно, вам провели серьезное, большое обследование. Оно называется спирография. Мы всерьез изучили дыхательные функции ваших легких. И, конечно, мы уже знаем, у кого все в порядке, а у кого не до конца все в порядке. Поэтому сейчас на ваших экранах загорится вердикт врача. И я еще раз напомню, мы говорим с вами о смертельно опасных симптомах, которые нельзя пропустить. Один из таких симптомов – кашель. Если кашель долгий, вы должны обратиться к врачу. Ну что, у кого красный экран? Проходите к нам. Как вас зовут, скажите? Лена. Лена, кем вы работаете? Я не работаю по специальности акушерка. Да? Акушерка? А что не работаете? Ну, ребенка родила второго. Просто вы с малышом сейчас сидите. Ну вот, наша почти коллега, Леночка, кашель давно у вас? У нее в большей степени кашель бывает, у нее бывает затруднение дыхания, как она Я говорит. занимаюсь. То есть и кашель есть, и даже затруднение дыхания. Как вы сами считаете, в чем опасность? Почему мы так бьем в колокола? О чем может говорить этот симптом? Для нее это новость сегодня была, что Вообще есть. новость. Абсолютно. Ну, то есть, ну и кашлю, и ладно, там одышка возникла, ну и ничего страшного, да? Ну, я открываюсь, я дома занимаюсь. Я Сколько открываю же, балкон, какой же объем вы дышу. выдохнули? Меньше 350, да? Здесь мы ей провели тесты и определили, что у девушки хорошо развита, у нее хороший жизненный объем легких, но, к сожалению, мы обнаружили бронхоспазмы на мелких и средних бронхах. У нее всего лишь 68% осталось от 100%, которые должна иметь женщина в ее возрасте, в ее состоянии. То есть 32% бронхов, ну, на 32% сужены ее бронхи. Она, в принципе, при покое этого не видит и не замечает этого. Но как только возникает такая ситуация, нагрузки, это дает о себе знать. После этого, чтобы подтвердить окончательно, что у нас есть какие-то вовлечения, мы сделали пробу, мы дали ей препарат и посмотрели еще через 10 минут, реагировала она или нет. Она нам на препарат ответила расширением бронхов, что фактически доказывает нам Наш функциональную диагноз. наш Итак, диагноз. длительный кашель, затруднение дыхания, одышка. Многие люди не обращают на него внимания. Вот акушерка, медик, коллега. Может быть Мама признак... двоих детей, спортсменка, красавица. Комсомолка-отличница. Длительный кашель может быть признаком бронхиальной астмы, резчайшего сужения сосудов. Пойдемте к нашему макету, Лена. Итак, смотрите, как мы в норме дышим. Очень просто. Вот, предположим, вдох, выдох. Вдох, выдох. Мы вдохнули воздух, мы его и выдохнули. Давайте вот здесь вот покажем. Итак, вот, смотрите. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Что при спазме бронхов получается, Андрей При Петрович? спазме бронхов получается, что мы вдыхаем, а выдох не такой эффективный, потому что из-за сужения бронхов скорость выдоха и поток выдыхаемого воздуха меньше. И у нас даже постепенно при более тяжелых ситуациях возникает так называемая эмфизема, то есть Вздутие легких. То есть мы начинаем дышать и не можем до конца эвакуировать, убрать этот воздух из наших альвеол, из наших легких. Посмотрите, что происходит. Вдохнули, а выдох до конца не произошел. Вы снова, Мы снова вдохнули, вдыхаем, он опять выдох до конца не произошел. Снова вдох. Да, это Снова тогда вдох. идет физически. Легкие раздуваются, а выдохнуть И полноценно дыхания не могут. вроде не хватает. Вроде воздух есть, а дыхания-то не хватает. Начинает болеть, получается, в области. И болит в области груди. Вот в чем опасность этого кашля. Вдохнули, бронхи сужены, и до конца не можем выдохнуть. Поэтому, друзья, 7 смертельно опасных симптомов, которые нельзя пропустить. Кашель – один из серьезных симптомов, который может говорить о бронхиальной астме. Обследование ведь простейшее, правда? Ну, дохнул в этот пикфлуометр или Или сходил на спирограмму. спирограмму быстро, коротко, ясно и понятно.
Ваши бронхи прекрасно откликаются на лечение. Как лечить бронхиальную астму? Как лечить этот длительный кашель? Об этом через несколько минут. Далее в нашей программе. 7 смертельно опасных симптомов, которые вы не должны пропустить. Кашель. В чем его угроза? Санитарный самоконтроль. Как не отравиться на собственной кухне? Это программа «Жить здорово», друзья. Мы говорим про медицину. 7 смертельно опасных симптомов, которые вы не должны пропустить. Это наша сегодняшняя тема. Сегодня симптом такой – кашель. Ну вот поднимите руки, кто кашляет прямо сейчас. И не считает, что это какая-то там тревога. Поднимайте, поднимайте, поднимайте. Повыше. Повыше, повыше. Ну, 10-15% людей. То есть вы все считаете, ну, кашляю, да? Откашляюсь, все пройдет само по себе. Так же думает и наша Лена. Но мы уже рассказали вам, что кашель может быть признаком бронхиальной астмы. Что делать, Андрей Петрович? Ну, во-первых, после того, как обследовался, будет назначена терапия. Большинство заболеваний лечится, когда болеют. Астму же надо лечить, когда нету больших клинических проявлений, иначе она возникнет. Имеется в виду тяжелые осложнения. И чем там старше и дольше эта бронхиальная астма, тем хуже прогноз, потому что бронхи теряют свою эластичность, возникает вот эта эмфизема, бронхи становятся подвержены тяжелым заболеваниям, и это может вести уже к еще более тяжелым последствиям. Поэтому лечение должно быть обязательно. И лечить надо современными препаратами, которые мы покажем, и современными методами. Итак, первый принцип, если бронхи сужены, что надо делать? Наша акушерка, что надо делать, если сужены бронхи? Ой, мамочка. Прямо вот вам отвечаю страшную тайну. Бронхи надо расширить. Ну, просто ведь, да? Абсолютно. Бронхи сужены, бронхи надо расширить. Для этого существует специальный... Бронходилататор. Бронхорасширители. Вообще не пользовалась. Ну, подождите, мы еще вам пока их и не даем. Это вот такие вот лекарства, правильно? Да. Их важно принимать. Почему? Потому что если у нас есть острое сужение бронхов, то в этом случае надо дать организму дышать и дышать быстро. Такого рода препараты работают в течение уже 1 минуты после того, как их человек вдохнул, бронхи расширяются, спазм снимается, и человеку становится легче. Для того, чтобы человек в этом отношении эффективно дышал, он либо пользуется ингаляторами вот такого рода, как баллончиковыми, либо, если у него есть, или это маленький ребенок, или более пожилой человек, у которого дыхание ослаблено, он может пользоваться таким аппаратом, как спейсер. Это всего лишь некая емкость, в которую такой же баллончик спокойненько вставляется. Вот сюда делается ингаляция вещества, вот сюда в полость вот этого спейсера, и человек делает 2, 3, 4 вдоха из этого контейнера, не из окружающего воздуха, а вот отсюда. И лекарственное вещество попадает в бронхи. Но самый эффективный способ, который доставляет лекарственные вещества уже в саму дыхательную систему, это так называемые компрессорные небулайзеры, которые мы неоднократно показывали. Емкость, которая находится здесь в небулайзере, наливается специальные лекарственные вещества, либо которые помогают расширять бронхи, либо которые снимают воспаление, потому что бронхиальная астма – это воспалительный процесс. И человек вдыхает совершенно спокойно, он 3, 5, 7 минут тратит на то, чтобы вот таким образом подышать, и делает это регулярно. Что происходит, друзья? Любое лекарство распыляется в мельчайшие Воздух частицы. под компрессией, под давлением разбивает жидкую фазу лекарства, и становятся маленькие, мелкие капельки, вот которые смотрите, мы вдыхаются. сейчас это видим. Итак, эти капельки вдыхаются, и самое главное, они настолько мелкие, что они попадают в самые мелкие бронхи, бронхиолы. Бронхи расширяются, и человек начинает нормально дышать. Этот метод лечения и для детей, и для взрослых сегодня считается одним из самых лучших. Это несложно делать, но вам нужно обследоваться до конца
И все-таки решить... И подобрать правильную терапию в настоящее И время. все-таки решить, что делать с вашим кашлем. Я хочу сказать, друзья, в России все боятся диагноза бронхиальная астма. Но астма так хорошо лечится, что сегодня этого диагноза не боятся врачи. Совершенно, честное слово. Поэтому, друзья, не бойтесь. Если долгий кашель, сходите, сделайте спирографию, пик-флуометрию. И если какие-то проблемы, вам назначат лечение, и все пройдет. Хорошо. Если есть вопросы, мы готовы на них ответить. Я хотела бы узнать, передается ли бронхиальная астма по наследству? Если оба родителя имеют эти проявления, вероятность того, что будет этот диагноз у ребенка или проявится он 70%. Если только один из родителей болеет, то где-то 45%. Спасибо. Ребенку недавно поставили диагноз бронхиальная астма. Можно ли совсем вылечить это заболевание так, чтобы избавиться от приступов удушья? Или это на всю жизнь? От приступов удушья избавиться однозначно не то, что можно, а нужно, необходимо. Вопрос, чтобы снять диагноз, и у человека ее уже после этого не было, это вопрос сложный, зависит, в какой возраст ребенок, удастся ли нам полностью исключить аллергическое воспаление, которое было первоначальной причиной бронхиальной астмы. Но все же скажем, Андрей Петрович, очень хорошо известно педиатрам, что бронхиальная астма в период полового созревания она... почти у всех детей проходит. Если ее лечили, если ее не запускали, то тогда да. А если запустили, вариантов нет. Вы знаете, наверное, именно астматики лучше всего понимают замечательные слова, вздох облегчения, потому что это так важно, когда вы дышите легко, не кашляете и чувствуете себя хорошо. 7 опаснейших симптомов, которые вы не должны пропустить. Один из них – кашель, может говорить о бронхиальной астме. Будьте бдительны. И это все про медицину. Нам осталось поговорить про дом. Наша домашняя тема сегодня полностью посвящена кухне. Опасна ли чем-нибудь наша кухня? И где на ней мы можем отравиться? Я приглашаю ко мне Дмитрия Николаевича. Дмитрий Николаевич. И прошу, чтобы нам вынесли один из главных источников отравления, как это ни странно, холодильник. Открывайте. Чем вы тут можете отравиться, доктор Шутин? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отравиться можно, в первую голову, значит, нужно посмотреть, нет ли скоропортящихся продуктов в нашем холодильнике. Вот я вижу, например, пирожные. Ну да, любой врач, заглянув в холодильник, скажет просто, тут вообще можно отравиться хоть чем, всем. Да? Абсолютно всем. Но я хочу обратить ваше внимание на те продукты, которые мы храним в дверце. В дверце, да. Потому что дверца продукты не охлаждает. Это самое теплое место в холодильнике. Плюс 8, плюс 10 градусов температура в дверце. В отличие от плюс 4 и даже 0 иногда температуры внутри холодильника. Так вот здесь, в дверце, опаснее всего хранить молочные продукты. Потому что даже если срок годности не истек, вот мы, видим, вздулась стенка. Срок годности нормальный у кефира. Но стенка вздулась. О чем нам это может говорить? Что продукт испортился, и можно отравиться этим продуктом. Конечно, нам это говорит о том, что внутри уже идут какие-то процессы брожения, выделяются газы микробами. И здесь уже все не так хорошо, как должно быть. Хотя срок годности не истек. Поэтому первое, чем можно отравиться из холодильника, молочными продуктами, которые вы храните в дверце. Прежде всего, это сметана, молоко и кефир. И вот к этим продуктам нужно быть очень внимательными. А место для их хранения – самый нижний этаж, друзья, в холодильной камере. Молочные продукты, как питательная среда для развития микробов, должны храниться только здесь и нигде больше. А в дверце-то как раз все и хранят молочко.
А в дверце-то все и хранят. Глубокая ошибка. Пункт 2. Андрей Петрович, ваша очередь. Мы размораживаем мясо. Мы размораживаем мясо вот так, в тепле, в комнатной температуре. Мы размораживаем мясо в холодильнике. И я достану еще просто мороженый кусок мяса из морозилки. В каком случае нам грозит отравление? Ну, в общем, с точки зрения опасности, в общем, которая замороженная, тут пока еще ничего не вырастет. А вот вырастет вот здесь, если мы его будем в комнатной температуре размораживать, потому что мясо и вообще это и белок, и вообще кровь. и кровь, все это питательная среда для любых плохих микроорганизмов. Заглянем И за прямо... то время, пока оно размораживается, это же не стерильные условия, в конце концов. Заглянем внутрь мяса, которое вы размораживаете дома при комнатной температуре. Это самая большая ошибка. Огромное количество микробов просто с благодарностью бросается на этот кусок мяса и начинает там активно размножаться. А если еще муха прилетела? А если вы еще после этого мясо снова заморозили, то может оказаться, что вы заморозили его с теми микробами И токсинами. и токсическими веществами, которые уже туда попали. Поэтому второй источник отравления – мясо сырое, которое вы размораживаете при комнатной температуре. А вот как правильно размораживать? Дмитрию Николаевичу вопрос. У него есть шанс исправить свою не очень хорошую оценку. Достать из морозилки, положить в холодильник и там разморозить. Правильно. Первое. Достать, переложить в холодильную камеру и там разморозить. А вот на какую полочку положить? Полочку Да. На верхнюю или на нижнюю? пониже положить. На Где самую похолоднее? нижнюю. Где А между похолоднее? прочим, не поэтому. Почему на самую нижнюю? Нет, Это, ну там- кстати, одно из важнейших правил санитарной гигиены. Идите сюда, наш отличник Герман Он Шаевич. знает, он хочет сказать. Чтобы с острова мясо не стекало вниз. Абсолютно верно. Чтобы этим мясом, этой кровью не перепачкать, не перезаразить, не инсеминировать все другие Но, с продукты. другой стороны, это же правильно взять его в пакетик, который... Пакетик на нижнюю полку и размораживать в холодильнике 10-12 часов. И, например, в израильской армии врач ответственен за гигиену. Запрещено мясо, которое простояло 2 часа вне холодильника, снова замораживать или снова ставить туда. Просто запрещено, за этим очень строго следят. Поэтому еще раз, мясо, которое вы разморозили и снова заморозили, этим мясом можно отравиться. Запомните. И третий пункт. Он прямо у меня на столе. Вот чем на моем столе еще можно отравиться? Где еще источник инфекции? Зависит от того, что в принципе желательно доски не пользовать, если вы режете мясо или овощи. И смешивать одно с другому, вы просто контаминируете всю Загрязняете, еду. заражаете. Самая опасная доска деревянная. Огромное количество микробов в этих трещинах просто расселяется. И если вы сегодня порезали тут мясо, то не питайте иллюзий. Сегодня же Даже тут... если вы помыли. Сегодня же, даже если вы помыли эту доску, там расселились все, кому не лень. В этой трещинке, в этих прекрасных изгибах деревянных досок. Поэтому самая опасная доска может быть источником очень серьезных отравлений. И, в принципе, она должна быть заменена на стеклянные, силиконовые, любые. Но дерево – это уже такой отживший материал, друзья. Вот таких 3 пункта. Молочные продукты в дверце не хранить. Мясо размораживать на нижней полке холодильника 10-12 часов. И деревянные доски – источник инфекции. Будьте бдительны. И это все про дом на сегодня. Нам осталось только сказать вам самые добрые слова. Здорового человека мороз только бодрит. Так что не забывайте заниматься своим здоровьем и в морозную погоду. А если дрожать постоянно над своим здоровьем, то, в общем-то, от этого можно сойти с ума. Не проще ли пройти необходимые обследования и не бояться? Зачастую за здоровьем не нужно ходить за 3 моря. Целебные растения растут у нас под ногами. Нужно только знать о них и правильно выбирать.
Вот такие у меня умные товарищи по сцене и друзья по жизни. Нам было с вами хорошо. Пусть и вам будет жить здорово.